Всем привет! Я рад, как всегда, приветствовать вас на своем канале. Как видите, мое аудиофильское пространство значительно сократилось в связи с наступающей весной и новым огородно-дачным сезоном. Тут у меня и тополи, и перцы, и чего тут только нету. Ну, самое главное, это вот эта штука. Вот. Это такая коробочка под Twitter. Высокочастотный динамик. Вот так вот я ее сделал из дощечек, как всегда, и от паркетных досочек. В общем, 2-3 дня ушло на работу, на выпиливание циркулярной пилой. Вот. И дальше я покрыл ее, склеил клеем ПВА и покрыл карнаубским воском. У меня тоже это все бездонные запасы этого карнаубского воска в свое время купил. Тратится он на такие поделки в мизерных количествах. Вот. Ну, надеюсь, будет хорошо играть. Вот. Приклеил на клей момент этот маленький твиттер. Вот. Не знаю, насколько это правильно. Может быть, твиттер будет слегка демпфировать передачу колебаний вот на эту коробку. И, возможно, звук будет какой-то несколько отличаться. Ну, посмотрим. Посмотрим. Вот. Сначала я сделал из картона коробочку, но она меня по эстетическим соображениям не привлекала. Проводочки, конечно, хотя и хорошего качества, но тонковаты. По-моему, это 24 вот, провод. Я-то думал, что толщина провода, она увеличивается вместе вот с этим индексом, а оказывается, она уменьшается. В общем, наверное, нужно брать провода 20 или 15, не знаю, посмотрим. Ну, в принципе, для такого маленького динамика это не играет особой роли. Вот. Ну, тут конденсатор 1 микрофарад. В комплекте там поставлялся конденсатор электролитический. Двухполярный он, по-моему, называется. Вот 2 микрофарада, но я посчитал, что это многовато. И поставил вот оксидный 1 микрофарад. В принципе, меня это устраивает. Вот такие дела. У кого-то, кстати, возникли ассоциации с камином. Действительно на камин похоже. Вот. А лично у меня возникли мрачные ассоциации с обелиском. Есть такой роман «Ремарка. Черный обелиск». Замечательный роман. Кто не читал, обязательно почитайте. Ну, у Ремарка все романы замечательные. Ну вот. Но не будем о грустном. Вот. Все-таки весна. Вот такие вот у меня распускаются на окне веточки тополя, еще какие-то ветки. И вот, в общем, радует меня зеленью преждевременной. И то радость, как говорится. Ну а вам всего хорошего, всех благ и до новых встреч. Пока.